Так, всем здравствуйте. Рада вас приветствовать на нашем вебинаре на тему применения в работе портала трудовых ресурсов. Прошу отписаться в чате, если меня хорошо слышно и видно. И мы сразу начнем. В принципе, нас уже 32 человека. Ждать мы не будем, наверное. Сразу начнем. У нас транслируется лайв на нашем канале Минтруда в YouTube также. Поэтому те, кто не зашел, в принципе, смогут посмотреть позже запись. Ну или смотреть тоже лайв, кто не может подключиться по Zoom. Наверное, я представлюсь. Меня зовут Шинар Балтыбаева. Я являюсь директором департамента по развитию и сопровождению информационных систем трудовых отношений, охраны и безопасности труда. В частности, это вот портал HR Ямбек и единая система учета трудовых договоров. В целом сегодня мы вас собрали здесь, чтобы разъяснить некоторые моменты, да, потому что все же, несмотря на то, что многие активно пользуются порталом, да, знают, что такое единая система учета трудовых договоров, остается пласт людей, которые еще не работали, то есть новички, либо появляются новые кадровые работники, которые не совсем понимают. Поэтому периодически хочется вот проводить подобные мероприятия для того, чтобы более подробно рассказать о нашей деятельности. Итак, что сегодня вас ждет на семинаре? В первую очередь это знакомство. Я в целом, наверное, расскажу предысторию, да, в части именно трудовых договоров. Далее мы проведем демонстрацию портала, да, я покажу детально, как пользоваться функционалом на портале, какие-то фишечки, возможно, которые вы не знаете, да. Расскажу отдельно о сервисе электронное личное дело работника, потому что я так понимаю, что многие до сих пор не активно пользуются, да, данным сервисом. Также расскажу, какие возможности есть для работника. Это вот в части мобильного приложения, которое мы недавно запустили. Также расскажу про планы развития портала. И, наверное, самая ожидаемая рубрика, это вот сначала будет часто задаваемые вопросы, которые мы для себя отметили, и вообще в целом вопрос-ответ, то есть вы сможете оставлять свои вопросы в чате здесь в Zoom, вы можете уже даже сейчас какие-то вопросы писать, или в ходе, пока я буду рассказывать, можете тоже оставлять свои комментарии. И также комментарии на YouTube-канале, если у вас есть вопросы. Вот. В принципе, я думаю, примерно вся сессия займет порядка 1,5 часа, может, 2 часа. Ну, все будет зависеть от вас, как долго вы захотите, чтобы я отвечала на ваши вопросы. Давайте перейдем дальше. В общем, в целом, да, давайте я начну с краткой истории. В 2018 году мы запустили пилот по регистрации трудовых договоров приказом министра, и в этом пилоте участвовали 11 крупных предприятий, у кого есть кадровые системы. Мы создали единое хранилище трудовых договоров, это и есть единая система учета трудовых договоров. И подключали, да, разработали сервис по регистрации трудовых договоров, подключали туда данные предприятия. Затем уже с 1 ноября 2018 года мы запустили данный сервис на нашей электронной бирже труда Ямбек.кз. Тогда был это единственный сайт, сейчас это целая экосистема, то есть в электронной бирже труда есть вот наш портал HR Ямбек, далее это Skills Ямбек, это для обучения, там различные курсы. Бизнес Ямбек – это для получения грантов, да, государственных. И так, что еще у нас? Вот, ну, то есть это основные наши, получается,
системы в электронной бирже труда. И вот одной из фишек является то, что там используется единая авторизация, то есть неважно, с какого сайта вы заходите, вы можете спокойно переключаться между ними, там используется единый логин и пароль. Вот. После запуска уже в 2020 году внесли изменения в Трудовой кодекс, и там уже обязали работодателей регистрировать трудовые договоры. Ну, это регистрация мы называем образно, вернее, ну так, вообще в целом по законодательству это называется внесение сведений по трудовым договорам в единую систему учета трудовых договоров, их изменения, а также сведения о расторжении, да. И есть правила регистрации, там они называются правила получения, представления сведений с единой системы учета трудовых договоров. Вот, там уже обозначены сроки, в какой срок, где вносится, каким образом, да, и так далее. То есть основной функционал портала – это внесение сведений по трудовым договорам. Но вообще в целом фишкой текущего портала, да, то есть у нас раньше был на портале Еңбек.kz, потом мы создали новый портал HR Еңбек, и фишкой является то, что данный сайт, он полностью синхронизирован с единой системой учета трудовых договоров, то есть вы там видите трудовые договора, которые были, например, отправлены с вашей системы кадровой, если она интегрирована, да, с ЕСУ-ТД, и вы можете в своем личном кабинете просмотреть, то есть контролировать трудовые договоры, как внесение сведений и так далее. То есть полная синхронизация. Раньше такого не было. Раньше на Еңбек.kz мы видели только то, что было отправлено с Еңбек.kz. Второе – это личный кабинет для работника. Тоже на Еңбек.kz есть такое понятие, как соискатель. На HR это работник, то есть вы можете зайти как работник, посмотреть, что по вам зарегистрировано, мониторить, скачать там справку с места работы, например, что тоже, я считаю, удобно и в недостаточном количестве используется, хотя это очень-очень удобно, да, и личные дела. На личных делах мы остановимся поподробнее позже. И онлайн-трудовой консультант – это сервис самопроверки для работодателей на соблюдение трудового законодательства, да, то есть вы сами себя можете проверить. Это я сейчас вам, в принципе, покажу. Давайте я проведу демонстрацию портала, там уже подробнее мы будем об этом всем говорить. Вот, сейчас вот вы видите наш портал, ссылка это hr.еңбек.kz. Мы находимся на главной странице. На главной странице у нас, в принципе, статистика. На текущий момент 5,2 миллиона действующих трудовых договоров зарегистрировано, 363 тысячи работодателей работают, да, и это зарегистрированные трудовые договоры по 4 миллионам, 4,7 миллионов работников, да. Далее у нас есть, в принципе, информация. В целом можно подробнее узнать об интеграции с единой системой учета трудовых договоров. Как я ранее говорила, если вы крупный работодатель, если у вас есть своя система, да, или электронный кадровый документооборот, вы можете интегрироваться с ЕСУ-ТД, направлять. А на портале HR Еңбек просто мониторить, да, заполнение. Вот, пройти самопроверку, это вот касательно онлайн-трудового консультанта. Ну и у нас есть часто задаваемые вопросы. В принципе, это вот здесь справочная информация есть, раздел. Там разделены у нас подразделы есть МПА. Это вот как раз-таки правила. Здесь есть все ссылочки, вы можете ознакомиться для новичков, да. Инструкции все есть, то есть это очень важно для работодателей. Сначала ознакомиться с инструкциями, как это делается. Я опять-таки повторяюсь, это именно для новичков, да, кто еще не работает на портале, либо только начал работать.
Раздел «Сервисы». Здесь все сервисы, которые доступны для интеграции. Тут тоже можно посмотреть, есть ссылка на сервис на SmartBridge. Через SmartBridge — это платформа, через которую подается заявка на подключение к данному сервису. И описание сервиса, там архивная папка, да, где все форматы и так далее, все описания. Ну и часто задаваемые вопросы, где вы тоже можете ознакомиться, почитать, да, потому что, возможно, есть какой-то вопрос, который вы можете сразу найти здесь. Так, далее, на что хотела обратить внимание. Есть контакты инспекции по труду. Вот, вы можете просмотреть, с ними связаться, да, если есть какие-то вопросы. Ну и самое основное, что, думаю, вас интересует, это вот в случае возникновения каких-то трудностей, как связаться. То есть это отправить сообщение можно напрямую в техподдержку, обычно в течение одного-двух дней отвечают. Если вы как бы не сильно торопитесь, то можно написать. Если вы хотите, чтобы вам сразу помогли, то тогда можете позвонить на наш единый контакт-центр 1414, да, на вопрос голосового робота необходимо сказать портал трудовых ресурсов, и он вас перенаправит именно на наш колл-центр, где ребята вам постараются помочь. В случае, если сотрудники колл-центра не смогут вам помочь, они создадут тикет и перенаправят к нам в третью линию, чтобы мы уже в таком индивидуальном порядке, да, рассматривали ваше обращение. Так, далее мы авторизуемся, да, нажимаем «Вход, регистрация», «Войти». Вот, и я выбираю, под какой ролью я хочу войти. То есть, да, давайте сначала под ролью работодателя. Когда мы заходим под ролью работодателя, мы сразу попадаем в мой профиль. Я сейчас здесь нахожусь как под ролью менеджера. То есть у каждой учетки есть, то есть вы можете как учредитель, как директор быть как основным админом учетки, и вы можете также, чтобы этой учеткой пользовались, например, кадровики или еще кто-то, назначать на эту учетку их менеджерами, да. Вот, и здесь вы также вот в окне выберите предприятие, если у вас несколько предприятий на учетке, тут будут отображаться, да, у нас сейчас одно предприятие. В принципе, основная информация. Переходим в раздел «Трудовые договоры». Да, у нас в сайт-баре есть раздел «Трудовые договоры, работники, уведомления, трудовой консультант». Трудовые договоры, работники, уведомления, трудовой консультант. Раздел «Трудовые договоры» — это основной раздел по работе с трудовыми договорами. Здесь отображается список всех договоров, которые вы зарегистрировали, да, вот состояние подписан. В принципе, ФИО, номер договора, должность, дата регистрации, дата заключения, дата окончания, если она есть. Если это уже бессрочный, то тут будет прочерк, статус договора, там действующий, расторгнутый и так далее. И тип. Это может быть электронный, например, если его электронно заключили, и бумажный, да, ну и действие, то есть тут можно просмотреть, я потом по порядку пройдусь. На что хотела обратить внимание, здесь вот есть, часто спрашивают, как посмотреть количество, да, договоров. Вот здесь вот общее количество отображается. 444 договора на текущий момент зарегистрированы. Это все, то есть всех видов статусов, да. И также есть вот такой расширенный поиск, которым часто работодатели не пользуются, но здесь можно там по номеру, по должности, по статусу отобрать, да, вот, допустим, когда вы хотите крыжить трудовые договора, вы можете, например, выбрать, хотите узнать, сколько у вас расторгнутых, нажать поиск, и вот у вас все расторгнутые. Вы можете их также выгрузить, то есть в зависимости от настроек, которые вы здесь выбрали, вы можете выгрузить эти договоры в Excel-файле. Ну и есть, в принципе, быстрый поиск, да, это когда вы по ИИНу, по ФИО можете какую-то, вот, например, по мне найдем договор. Вот я ввела начало своей фамилии. Так, что-то меня нету. Давайте по ИИНу попробуем. Интересно. Так, давайте сейчас.
Вот, например, вот мы нашли договор, он расторгнутый. Мы его можем просмотреть. Также мы можем, например, если вы хотите сохранить трудовой договор, да, но не отправлять. Вот, давайте я вам покажу. Вот зарегистрировать трудовой договор, новый трудовой договор. В принципе, данные работодателя подтягиваются автоматически в зависимости от того, какого работодателя вы выбрали в профиле. Вводите ИИН работника, любой ИИН, да, вот, допустим, мой, да, нажимаете «Найти», ФИО подтягивается автоматически. Метка «Электронный трудовой договор» отмечается в зависимости от того, насколько это вы заключили электронный трудовой договор или же это бумажный, да. Если бумажный вы не отмечаете, указываете номер договора, срок действия, да, тут из справочника выбирается на определенный либо неопределенный срок. Дата договора можно с календаря, либо так, да, ручками вписать, например, 15.06.2023. Дата начала, я вам покажу, вот зарегистрировать трудовой договор, новый трудовой договор. В принципе, данные работодателя подтягиваются автоматически в зависимости от того, какого работодателя вы выбрали в профиле. Вводите ИИН работника, любой ИИН, да, вот, допустим, мой, да, нажимаете «Найти», ФИО подтягивается автоматически. Метка «Электронный трудовой договор» отмечается в зависимости от того, насколько это вы заключили электронный трудовой договор или же это бумажный, да. Если бумажный вы не отмечаете, указываете номер договора, срок действия, да, тут из справочника выбирается на определенный либо неопределенный срок. Дата договора можно с календаря, либо так, да, ручками вписать, например, 15.06.2023. Дата начала, дата окончания тоже выбирается в зависимости от того, какой срок вы выбрали. Если на определенный, то дата окончания действия становится обязательным полем. Должность на основе НКЗ. Например, я директор департамента. Вот. Мы, например, вот наиболее подходящее выбрали, а уже в поле должность мы вводим наиболее подходящую должность, да. Если у нас так тут тоже завязан справочник, но вообще в целом тут именно текстовое окно, да, допустим, я введу директор департамента и просто щелкаю по полю, чтобы поле приняло мой ввод. Далее вид работы, работа по совместительству, либо основная работа, режим рабочего времени, нормальная, сокращенная, неполная, меньшая продолжительность, гибкий график. В случае выбора неполного тарифная ставка становится обязательным. Например, он работает на 0,5. Форма занятости. Здесь дистанционная, комбинированная дистанционная, либо работа по местонахождению. Если мы выбираем работу по месту нахождения, либо комбинированную работу, то мы обязательно заполняем все поля: страна, регион места работы. По умолчанию у нас страна Казахстан выбрана, но можно и другую страну выбрать. Регион, например, город Астана, район, допустим, Есиль. Населенный пункт, он тогда не заполняется, если мы город Астана выбрали. И адрес места работы мы указываем улицу, например. Так. Улицу с номером офиса, да. Ну, есть дополнительные сведения, это профессиональные навыки со справочника, либо личные качества. Они не обязательно по желанию заполняются. Вот. Договор можно сохранить, либо, то есть он сохраняется у вас в личном кабинете, но не отправляется в единую систему учета трудовых договоров. Либо можно подписать СЦП и отправить сразу, и он у вас обновится, получается, и здесь отобразится. Вот, я хотела сразу вам показать.
еще раз себя найти. Вот, я, видимо, искала до этого в расторгнутых себя. Вот, далее, что я могу со своим договором сделать? Это зарегистрировать доп. Соглашение. Я указываю номер доп. Соглашения, дата заключения, дата начала действия, дата окончания и выбираю условия. Вы выбираете условия только то, что у вас поменялось. Например, если у вас изменение должности, выбираете изменение должности и указываете новую должность. Либо, например, если у вас... Вот мы недавно добавили новый выбор – это изменение размера заработной платы и иных условий труда, да, потому что многие кадровики хотели видеть все доп. Соглашения, да, то есть в целом это не обязательно для заполнения, но если вы не хотите, чтобы у вас там сбивалась нумерация и так далее, вы можете здесь указывать там, допустим, изменение заработной платы, что-то конкретное. Ну, для вас, что именно вам необходимо указать, здесь можно напечатать. Ну и также вы подписываете, сохраняете. Все это делается с ЭЦП. Кстати, главный момент, ЭЦП именно юридического лица, оно может оформлено быть как на директора, либо учредителя, так и на самого кадровика, да. И обязательно подписывайте ГОСТом. Не АУС, не авторизационными ключами, а именно ГОСТом. Далее есть такое, как добавить соцотпуск. То есть если ваш сотрудник выходит в социальный отпуск в связи с беременностью и родами, либо по уходу за ребенком, да, в декрет, вот эти два вида на текущий момент регистрируются. Важно отметить, что социальный отпуск по беременности и родам используется для назначения выплаты по беременности и родам. То есть если вы его зарегистрируете и ваш сотрудник зайдет на ЕГОВ, подаст заявку на получение данной выплаты, то она сможет это все онлайн получить без необходимости посещения ЦОНа. Да? Тут регистрируется, в принципе, не работал СЭПО, дата первого рабочего дня и номер табеля – это обязательные поля. Остальные как бы не обязательны. Да? Ну и расторжение договора. Выходит окошко, которое вас уведомляет о том, что после расторжения вы уже ничего не сможете сделать с договором, поэтому важно обратить на это внимание. И после этого вы вносите расторжение, это дата прекращения, основание вносится, да, там по соглашению сторон, можно добавить несколько оснований, такое тоже бывает. Есть метка прекращения расторжения трудового договора в связи с внедрением новых технологий. Уже был? Нормально все? Это доступно только, если вы выбрали причину сокращения численности или штата работников. В этом случае вы можете выбрать эту галочку. Если нет, то не выбираете. Да? Ну и тоже подписываете. Важно, чтобы дата расторжения, вы не можете будущие даты расторгнуть, то есть вы должны обязательно либо текущие, либо прошедшие. Срок у нас обычно в течение 3 рабочих дней должно зарегистрироваться расторжение. Так, ну и Так, давайте еще раз. Вот, само окно договора хотела отметить, что здесь в целом отображается первичная информация, то есть то, что вы первоначально зарегистрировали, да, и далее уже там доп. Соглашения, которые вы зарегистрировали, вы также их можете просмотреть, отредактировать, либо удалить. Вы знаете, да, что удалить и отредактировать по закону можно в течение 30 календарных дней со дня регистрации, да? Но системно мы не ограничиваем вас. Ну и тоже социальные отпуска и также автоматическая пролонгация. По автоматической пролонгации хотела сказать, что пролонгировать договор можно только если у договора статус просроченный. Да? Давайте попробуем найти
просроченные договоры. Вот. И у просроченных доступно, что меня выкидывает постоянно. Так, в общем, у просроченных доступна пролонгация, и после того, как вы пролонгировали, в пролонгации вам указывается именно дата. Вам предлагается системная дата для пролонгации. Вот. И еще одну фишку хотела вам показать. Получается, что если вы сохранили, например, вы хотите зарегистрировать сразу 10 договоров, и вы не хотите каждый договор отдельно подписывать, вы сначала все 10 вбиваете, сохраняете и выбираете состояние «ожидает подписи», либо статус «не зарегистрирован». Да? Ищите. Сейчас, минуточку. У меня, наверное, нету. Да, у меня нету незарегистрированных, к сожалению. Ну, в общем, после сохранения здесь появляются все договора. Вы можете галочками выбрать все договора, которые у вас не зарегистрированы, и разом их подписать и отправить. Также хочу обратить внимание на запросы на перевод вкладку. Это для филиальных сетей. Они могут запросить человечка на перевод, то есть новый филиал, который принимает человека, он вводит БИН филиала, откуда переводится человек, и ИИН работника, который он хочет себе перевести. Далее, после этого трудовой договор переносится ему в личный кабинет, и к этому трудовому договору ему необходимо создать доп. Соглашение, после чего уже данный работник будет числиться в новом филиале. Есть у нас еще смена БИН в связи с реорганизацией. Это для тех, кто реорганизовался, да, они также могут ввести БИН правопредшественника, откуда они реорганизовались. Им высветятся данные по всем работникам. Да, они могут выбрать работников, которые они хотят перевести, потому что часто бывает, что кого-то перевели в новую организацию, а кого-то, ну, с кем-то расторгли, например, договор. Вот. И они тоже автоматически переносятся в личный кабинет нового БИНа. После ликвидации, в принципе, система наша ИСУТД автоматически расторгает трудовые договора по причине ликвидации. Да, мы с ЮЛ получаем с государственной базы данных юридических лиц сведения по ликвидации, и в случае, если предприятие было ликвидировано, договора расторгаются, потому что, в принципе, кадровики уже не могут зайти в личный кабинет, да. Так, в принципе, я думаю, по разделу трудовые договоры все. Запросы на корректировку я вернусь чуть позже. Давайте теперь посмотрим раздел «Работники». В работниках у нас отображаются все личные дела, то есть по кому вы запрашивали сведения, да, и вы можете их просмотреть. Личное дело выглядит следующим образом. Ну, тут основная информация, личные данные и все справки полученные, по кому были запросы. Справка отображается самая последняя. То есть если вы 10 раз запрашивали одну и ту же справку, будет самая последняя именно по дате запроса отображаться. Можно каждую справочку скачать, просмотреть, да? Например, вот так она выглядит. Скачать в PDF, либо можно полностью все личное дело просмотреть. Вот так вот это выглядит. Здесь вот, например, в данных о трудовой деятельности, это, по сути, электронная трудовая книжка, которая формируется на основе данных, которые зарегистрировали работодатели, да, по трудовым договорам. И здесь можно видеть все переводы внутри. Ну, то есть то, что, в принципе, важно, да, при приеме на работу. Данные о медицинской справке 075. И данные о психнаркотуб из организации психнаркотуб, состоит на учете или не состоит. Давайте я вот так. Как запросить личное дело? Можно запросить его следующим образом. Вводите ИИН работника, тоже найти, получается, и выбираете необходимые данные, которые можно выбрать сразу все. В скором будущем у нас добавятся также данные о коррупционных нарушениях с Генеральной прокуратуры. И
данные о военной обязанности, да, там в целом статус военнообязанный или нет, и к какому МОВу они относятся. Также подписывайте СЦП. После того, как вы подписали СЦП, вы увидите здесь в запросах, что вы отправили. У него будет статус запроса, что ожидает там подписи или согласия, да, работника. И уже работнику необходимо будет либо посредством СМС, ему СМС придет, либо же, если он не ответит в течение одного дня, да, он может это сделать через мобильное приложение наше, либо тут на нашем сайте зайти в роли работника и подтвердить согласие свое. После подтверждения согласия уже ЕСУТД ведет сбор данных, и вам отправляется полное его личное дело. Вообще, в целом, личное дело мы делали для того, чтобы кадровые сотрудники могли уже использовать это для найма, да, то есть вы могли просмотреть это, можете распечатать, подложить эти данные, потому что все данные, они с государственных баз данных и, ну, как бы соответствуют действительности. Единственный момент, конечно, может быть такое, что нет данных, то есть они не оцифрованы. Ну, в этом случае, да, вам будет необходимо бумажный вариант запросить от сотрудника. Ну и раздел уведомления. Тут, в принципе, все уведомления приходят, которые были, ну, то есть все действия, которые вы делали в своей учетке, да, по своему БИНу. Ну и трудовой консультант – это вот сервис самопроверки, да, для соблюдения требований трудового законодательства. Самопроверку можно пройти как анонимно, то есть не авторизовываясь, так и как авторизованный, да. В случае, если вы авторизовались, у вашей история всех проверок будет сохраняться, и вы можете просмотреть результат, что вы, ну, какой вам вышел результат, да, то есть, допустим, здесь по проверочному листу прием на работу у нас вышел низкий риск, и отображается, вот давайте с высоким покажу, какие были нарушения выявлены и рекомендации, что необходимо сделать, ну и также ответы на вопросы, которые вы выбрали. Просто это для себя, чтобы себя проверить, ну, допустим, были ли какие-то, да, нарушения. Пройти проверку, тут, в принципе, вопросы, допустим, в какой форме оформляется трудовой договор, да, вашей организации, и вы выбираете. Следующий вопрос. После того, как вы все ответите, вам выходит вот этот результат. Всего у нас 12 тем проверок, вы можете по любой из тем себя проверить. Ну и есть история проверок по всем, что вы проходили. Так, в принципе, по роли работодателя, я думаю, здесь все. Теперь я хотела бы вам показать быстренько по роли работника. Для роли работника вам необходимо верифицироваться, то есть СЦП, чтобы подтвердить, что действительно это вы являетесь этим человеком. И есть также в сайт-баре вкладки «Трудовые договоры», «Электронная трудовая книжка», «Личное дело». Это вот где сотрудник подтверждает, допустим, свое согласие и может просмотреть личное дело. Ну и также уведомления. Во вкладке «Трудовые договоры», в принципе, то же самое. Единственное, работник не может ничего делать с этими трудовыми договорами. Он только может просмотреть по себе и скачать справку с места работы. Оформить кредит или еще что-то, да? Ну, вот, Да, просто видите, это же не регламентировано пока никем. То есть, в принципе, справка с места работы, она нигде не регламентирована. Поэтому... Ну, как бы мы сделали максимально то, что мы можем выгружать, и она действительно, так как это сведения с единой системы учета трудовых договоров, да, она подтверждает то, что он там на текущий момент работает, да, потому что это сам работодатель вносил. Поэтому просто чтобы облегчить, чтобы не запрашивать у кадровика, да, ждать и так далее. Вот. Это супер, это вообще супер, что вы это реализовали. Еще второй вопрос. Вы случайно не планируете ее на английский язык еще перевести? Потому что, ну, наши сотрудники, они чаще всего почему запрашивают? Либо для банков, да, либо для школ, детских садов там, либо для виз. Да, ну вот для виз, смотрите, для виз там же, по-моему, еще часто требуют
по-моему, указать заработную плату, да, таких сведений у нас нету. И пока мы не планируем перевод на английский. Такое было, да, вот нам Назарбаев университет, например, говорил о том, что они хотели бы, чтобы на английском было, да. Но вот у нас в целом и у сайта же нету именно локализации английской, поэтому как бы, в этом весь вопрос вообще стоит. Пока у нас только Казрус. Казрус там и то, это же поля, то есть вот эти сама информация, она на том языке, который у нас в системе, а просто наименование полей идет на Казрус. В принципе, можно добавить английский еще, вот, допустим. Сейчас почему-то у меня не скачивается, не знаю, что-то с компьютером моим. Разрешите вопрос задать? Здравствуйте. Сейчас, минуточку, да, я покажу быстренько. Вот здесь Казметкер, да, работник, и вот можно еще слэш добавить и на английском, да, employee, например. Вот какие-то такие вещи. Но вот сам перевод именно внутренний, например, перевод должности у нас же не регистрируется на английском языке. Поэтому вот такой момент есть. И все с QR подтверждается, поэтому справка достоверная, ей уже можно пользоваться. Единственное то, что может кто-то не принять по привычке, да, сказать, мне нужно именно от работодателя. Вот. Да, какой вопрос? Да, здравствуйте, меня зовут Газиза. Угу. Я хотела спросить, вот меня интересует участник МФЦА, компания, которая зарегистрирована на платформе МФЦА, есть ли необходимость регистрировать трудовые договора на сайте? Потому что ввиду того, что трудовые отношения регулируются актами МФЦА, как бы участник МФЦА не обязан соблюдать требования трудового законодательства. Вы сами ответили на свой вопрос. Нет, я не могу просто сказать, там, должны или не должны. По Трудовому кодексу должны. Но если вы говорите, что не обязаны соблюдать, то, это как бы, я не могу просто ответить на этот вопрос, потому что, я не веду методологическую именно поддержку. Это вот надо с Министерством труда решать данный вопрос. Угу. А мне вот именно порекомендовали запрос делать письменный в Центр трудовых ресурсов, и там, чтобы, ответили. Просто я знаю, на практике требований нету, да, вот именно участникам МФЦА регистрировать трудовые договора, но на практике, узнаю, да, коллег спрашиваю, кто-то регистрирует, кто-то не регистрирует, и думаю, чтобы... Потому что если, в принципе, в МФЦА, да, там, по-моему, к МФЦА относится там множество, да, предприятий, и если они зарегистрированы на базе РК, да, то есть в Республике Казахстан свою деятельность ведут, то по сути они обязаны, потому что в целом даже как назначение системы единой, мы будем как эталонной базой по трудовым договорам, и завтра, чтобы мы вообще действительно могли по-настоящему отказаться от трудовых книжек, для этого у нас должна быть вся база. Мы даже, допустим, на текущий момент государственные служащие, они у них нет трудовых договоров, да, у них, получается, приказы, но мы, тем не менее, с ними интегрированы и получаем от них сведения по их приказам, чтобы их трудовая деятельность тоже была у нас в системе. Так, я поняла, поэтому как бы желательно, да. Единственное, если у вас какие-то дополнительные требования, это нужно прорабатывать в части, потому что у нас, согласно Трудовому кодексу, регистрация, да, то есть именно сведения, которые регистрируются. Но если у вас что-то есть такое, отличающееся, эти моменты как бы... то есть какие-то ограничения наша именно регистрация для вас создает, тогда это нужно отдельно как бы, да, прорабатывать. Все, спасибо большое, поняла. Спасибо. Да. Коллеги, в принципе, сейчас мы дойдем до вопросов-ответов. Я просто закончу, а то у нас затянется демонстрация. У меня еще там в презентации есть пару моментов. Да, в принципе, справку с места работы показала. Есть электронная трудовая книжка. Это, в принципе, то же самое. На основе трудовых договоров, которые зарегистрированы, мы формируем стаж. Единственное, мы уже тут указываем, да, мой стаж больше, просто мои предыдущие работодатели не регистрировали трудовые договоры, потому что у нас с 2020 года же обязаловка по регистрации. И можно выгрузить электронную трудовую книжку, да, с фото, без фото, например. И я тоже хочу ее показать, как она выглядит. Она выглядит так, следующим образом. Мы планируем тоже, что она будет как бы в будущем активно использоваться, да.
Вот. Далее, вот на чем хотела остановиться, это вот запросы на корректировку. Сейчас работники часто обращаются с тем, что есть работодатели, которые зарегистрировали и, например, забыли про там, расторгнуть или не удалить, а вот именно расторгнуть договор, либо же неправильно указали какие-то сведения. В случае, если это действующий договор, работник имеет право отправить запрос на расторжение. Он не сам расторгает, но он отправляет запрос, он указывает дату, тоже основание, то же самое, но он должен обязательно прикрепить подтверждающий документ, то есть свою там, допустим, фото своей трудовой книжки и дополнительную информацию, свой контактный номер, почту и комментарий. Ну, как бы разъяснение какое-то, да, вводит, тоже подписывает ЦЦП, отправляет. После этого этот запрос попадает в личный кабинет работодателю сначала, потому что все-таки как бы это ответственность работодателя по именно сведениям трудовых договоров. Поэтому сначала в кабинет работодателя, работодатель может подтвердить либо отказать. И по истечении 3 дней, 3 рабочих дней, если работодатель никаких действий не сделал, также этот запрос будет доступен уже в личном кабинете комитета труда, да, то есть при Министерстве труда, для тоже отработки данного запроса, потому что бывает такое, что работодатели как-то единоразово внесли и после этого забыли и вообще этим не занимаются, да, хотя по закону обязаны. В принципе, вот такая история. В общем, и уже сотрудник комитета, он смотрит, да, там тоже на сведения, на подтверждающий документ, все ли корректно заполнено. Если он согласен, он подтверждает, и автоматически данные изменения садятся. Ну и удаление – это для того, чтобы, например, бывает такое, к сожалению, что регистрируются фиктивные договоры, и часто поступают обращения о том, что я там никогда не работал, например, а по мне зарегистрирован трудовой договор. Вот. Ну и, в общем, в целом для актуализации базы вот такой функционал у нас есть. Так, ну, личное дело, я уже сказала. Здесь, в принципе, работник видит запросы по себе, может подтвердить запрос. Он увидит здесь, просто по мне сейчас запросов нету, но здесь вот мы видим, что были успешно, что-то я отклонила, я могу отклонить. То есть это ну, не страшно, да, когда по вам запрашивают личное дело. В принципе, думаю, здесь все по основному функционалу. Давайте перейдем на мою презентацию. Вот. Я хотела бы подробнее остановиться на сервисе личного дела и сказать работодателям, что, в принципе, этот сервис также доступен для интеграции. Вот, мы дополнительно скоро добавим сведения о прохождении воинской службы. В принципе, по интеграции эти сведения уже доступны. Мы сейчас вот ожидаем добавления на самом портале. Ну и сведения с КПССУ – это вот о совершении лицом коррупционного преступления, в основном это для квазиков. Ссылка на интеграцию есть у нас в справочной информации на портале, тоже описание. То есть вы можете спокойно, если у вас есть система кадрового предприятия, подключиться и получать эти сведения к себе. Да? Они приходят в XML формате, то есть вы можете их отображать как хотите, садить куда хотите. Вот. Главное – это наличие согласия работника. Да? Он это подтверждает либо с ЦЦП, либо с СМС. Вот. Кстати, вот касательно подтверждения, мы недавно в мае месяце запустили мобильное приложение HR Ембек. Оно доступно работникам, да, и у него следующие возможности. То же самое, что, в принципе, он может сделать на портале, это просмотреть информацию по трудовым договорам, получить справку с места работы, подтвердить вот, запрос на формирование личного дела и
отправить запрос вот на удаление, редактирование либо расторжение трудового договора. Ну и он получает пуш-уведомления различные в свою мобилку, да, то есть он может быть уведомлен. То есть, ну, вам, как кадровикам, скорее всего, это тоже будет интересно, потому что вы тоже являетесь, ну, работниками, да. Дальше мы будем расширять, конечно же, функционал, и, ну, появятся какие-то новые возможности. Итак, давайте поговорим о планах развития нашего портала. Сейчас на текущий момент мы ведем работу по апробации пилота по созданию заявки на получение пенсионной выплаты по возрасту. Да, это проактивная услуга, которую мы хотим. То есть мы уже ее запустили, и пока это только для госслужащих. В будущем, если все будет успешно, мы будем расширяться, да, посмотрим, какой будет отклик от пилота, да. Сейчас вот только-только недавно его запустили. То есть там кадровик может зайти, заполнить сведения, то есть если у него есть вся его трудовая книжка, да, там информация об образовании, он это все вносит в систему, и эта заявка отправляется в нашу систему, которая занимается назначением выплат, да, государственных. Вот. Ну, то есть тут мы хотим тоже отойти от необходимости похода в ЦОНы, особенно для пенсионного возраста, да, им тоже как бы сложно ходить туда-сюда, да, вот, и поэтому создали такой вот пилот. И второй – это пилот по отправке уведомлений работодателям о наличии незарегистрированного соцотпуска по беременности и родам. Это делается как раз-таки для проактива по выплате по беременности и родам. Сейчас на текущий момент работница может сама подать заявку через ЕГОВ, да, а тут мы говорим о том, что мы с Минздрава будем получать больничный лист по беременности и родам, будем подавать уведомления в личный кабинет работодателю, ну и работнику тоже о том, что по нему поступил больничный лист, и вам необходимо зарегистрировать соцотпуск по беременности и родам. И далее уже мы будем инициаторами назначения выплаты, чтобы ну, роженица вообще никуда не ходила, ничего не делала, она будет просто СМС получать о том, что там отправьте нам там свой счет в банке, да. Вот, это то, что сейчас в работе и будет доступно в короткие сроки. Запланировано у нас на третий квартал заключение электронных трудовых договоров. У нас ранее было на Ембек.кз заключение, но мы хотим этот функционал в целом доработать и ну, реализовать его на новом портале. Там у нас не было расторжения, доп. Соглашений и так далее. Мы это все предусмотрим и реализуем также подписание трудового договора с помощью QR посредством приложения ЕГОВ Mobile. Также мы будем отправлять уведомления в ЕГОВ Mobile. Предположительно, будем это делать как и работнику, так и работодателю, да, в ЕГОВ Бизнес. Также у нас вот поступило такое обращение, что необходимо реализовать регистрацию трудовых договоров между физлицами. Такое бывает, что физлицо заключает трудовой договор с физлицом, поэтому это тоже будет реализовываться. Ну и самое такое, то, что, думаю, как бы будет полезно, это автоматическое уведомление работодателя об открытии и закрытии больничного листа. Это вот с 1 января 2024 года у нас планируется, что Минздрав будет нам передавать все больничные листы, не только по беременности и родам, но все. И пока планируется, что это будет в режиме уведомителя, то есть это вот он прям открылся, пролонгировался, закрылся, вот такие все моменты будут отправляться. Ну, электронная трудовая. Хочется вам аплодисменты, прям, честно. Спасибо. Там это боль, я думаю, Да. всех работодателей. Да, ну и сейчас тоже поднимается вопрос о том, что
чтобы это тоже как сервис был доступен для кадровых систем, поэтому это тоже будет рассматриваться, будет как на портале, думаю, так и как сервис для кадровых систем, да, доступен. Вот. И электронная трудовая книжка, вот сейчас у нас она формируется на основе трудовых договоров. Мы хотим сделать оцифровку трудовой деятельности работника, то есть чтобы у нас была вся деятельность, да, потому что, я думаю, для кадровиков это вот и в рамках личного дела тоже будет полезно, да, потому что сейчас ограниченная информация по трудовой деятельности, поэтому это тоже планируем реализовать в скором будущем. Так. Ну и по электронному заключению в целом хотела просто пройтись, как это примерно будет, да. Мы представляем это, что вот на нашем основном сайте Ymbec.kz по поиску работы, да, там будет процессы по подбору кандидатов, там проведение конкурса, приглашение на работу, и далее будет возможность перейти на сайт HR Ymbec, запросить личное дело, да, на основании этого принять решение, сформировать шаблон, можно будет использовать наш конструктор, ну, в основном, я думаю, это будет актуально для малых предприятий, да, ну, либо подгрузить свой шаблон и подписать его. По подписанию, как я уже ранее сказала, это вот можно будет не только с АЦП, но с QR-подписанием, да, через eGov Mobile сделать. Ну и автоматически будут эти данные регистрироваться в ЕСУТД с галочкой, что это электронный трудовой договор, и далее вы уже либо на портале сможете актуализировать, либо там через какие-то другие. Кстати, вот такой момент, неважно, на каком ресурсе вы работаете, потому что с нами также интегрированы и другие платформы, да, по сервису регистрации, поэтому HR Ymbec, он просто как окно, да, для работы с единой системой учета трудовых договоров, поэтому можно работать с любыми решениями рынка, а на HR Ymbec контролировать. Так. Ну и давайте вот быстренько пройдемся по часто задаваемым вопросам. Про инструкции я уже, в принципе, сказала, я не буду останавливаться, здесь есть ссылочка. Мы просто рекомендуем для новичков ознакомливаться со всеми инструкциями, потому что многие вопросы сразу отпадают, да, и мы специально записываем для вас видеоинструкции, поэтому, пожалуйста, пользуйтесь. Насчет куда обратиться тоже уже рассказала. Как найти договор после сохранения на портале, это вот тоже частый вопрос, потому что он не отображается, если вы его просто сохранили, не отправили, он не отображается сразу у вас во всем списке, его нужно искать через расширенный поиск. Либо вы выбираете в статусе не зарегистрирован, либо состояние ожидает подписи. Вот. Ну и как увидеть, пролонгирован ли договор. Допустим, у вас статус просроченный, вы его пролонгировали, и увидеть вы можете, что его пролонгировали, это по дате окончания. Ну, во-первых, у него статус становится действующий, и дата окончания меняется, да. И вот если вы откроете сам договор, внутри, я вот говорила, там первичные всегда сведения, то есть там вы не увидите, а именно в общем списке вам нужно смотреть вот дату окончания и статус. Так, где увидеть количество трудовых договоров, это вот я тоже показывала, это вот здесь внизу в странице, внизу страницы, получается, отображается общее количество в зависимости от параметров, которые вы выбрали. Если вы там статус расторгнутый, то столько-то у вас будет расторгнутых, да, вот именно вот это общее число. Так, ну и тоже последнее время часто обращаются у нас, что там долго грузится, либо что-то не открывается. Сразу хотела бы отметить, что мы сейчас активно ведем работу по оптимизации, вообще в целом оптимизации работы сайта, да. У нас, к сожалению, был период там 2-3 дня, что сайт плохо работал, да, был недоступен какое-то время. Вот когда массово работодатели заходили на сайт, поэтому мы сейчас вот эту работу проводим, и в части именно оптимизации загрузки справочников. И у пользователя при регистрации трудового договора могли сохраниться в кэше старые сведения, в связи с чем вот это вот не подгружается. Поэтому вам просто необходимо очистить кэш,
горячая клавиша Ctrl-Shift-Delete и повторно авторизоваться. Тогда у вас должно все прогрузиться, и вы сможете работать. Так, и следующее, нет доступа вообще в целом, то есть не открывается портал. Это Министерством труда для обеспечения форм безопасности было принято решение предоставить доступ на портал трудовых ресурсов только из сегмента Республики Казахстан. То есть если у вас провайдер иностранный, либо провайдер, который использует там, канал из других стран, да, тогда для вас будет недоступен сайт. В этом случае мы рекомендуем обратиться в нашу техподдержку. Мы уже будем в индивидуальном порядке помогать вам. В принципе, у меня все. Спасибо всем за внимание. Надеюсь, я сильно не наскучила вам. Вот, теперь мы можем, в принципе... Да? Здравствуйте, меня зовут Гаухар с Банка развития Казахстана. Подскажите, пожалуйста, вот при запросе электронного личного дела мы должны на каждого целенаправленно, на всех сотрудников открывать личное дело электронное, либо же по необходимости? Вы вообще не должны, то есть это просто для вашего удобства. Если вы хотите запрашивать личные дела, то вы можете, это для вас. То есть Поняла, спасибо. Обязанности нет. И еще второй вопрос. Скажите, для сотрудников ГПХ мы можем личные дела запрашивать, справки для сотрудников ГПХ? Без разницы, то есть вы запрашиваете по кандидату на место. Можете и по ГПХ, если они дают свое согласие, пожалуйста. Спасибо большое. И третий такой вопрос. Просто вкратце скажите, я просто упустила этот момент, отвлеклась на работу. Справку где смотреть? Где выгружать справку? Справку с места работы? Да. Так, вот давайте я вернусь. Сейчас. Это где работодатель, да? Это может сам работник сделать, но вы можете как работодатель тоже это сделать. Также во вкладке «Трудовые договоры», вот если статус действующий, по нему вам доступно вот здесь в действии скачать справку. Так, все, спасибо. Спасибо большое. Пожалуйста. Так, давайте. Если есть еще вопросы, вы можете, в принципе, озвучить. Если нет, я перейду к сообщениям. Здравствуйте, можно вопрос задать? Да. Меня зовут Бота, компания Prime Aviation. Подскажите, пожалуйста, вот у нас в планах перейти на ЭДО, полностью автоматизировать системы HR-процессов, и меня интересует синхронизация. Что необходимо сделать, если, например, мы вот сейчас выбираем провайдеров, кто будет нам предоставлять эту услугу, и далее, чтобы синхронизировать с вашим порталом, что нам необходимо делать? Писать какие-то письма, я не знаю, проверять техническое соответствие, ну и так далее. Подскажите, пожалуйста. Ну вот основной сервис, по которому вам необходимо интегрироваться, это вот регистрация трудовых договоров. Я вот вам показывала, заходила на сайт, да, сейчас я еще раз могу вам показать. Вот на главной странице, да, получается, здесь есть справочная информация, сервисы, и вот первый сервис — регистрация трудовых договоров. Вот здесь есть ссылка на Smart Bridge, это вот платформа, где подается заявка, и описание сервиса. Описание сервиса — это в основном для технарей, чтобы они знали, как, что настраивать, да, и ссылка на Smart Bridge, там вам необходимо будет зарегистрироваться, свое предприятие, да, получается, и добавить свою систему и после этого подать там заявку. Там, в принципе, на самой платформе есть инструкции тоже, как это делается. Для подключения к сервису регистрации трудовых договоров нет необходимости писать письма там в Минтруд, разрешение спрашивать и так далее. Там просто при подаче заявки вы укажете в основании это ссылку на Трудовой кодекс, то есть там есть прям текстовка. В принципе, вот здесь вот в архивной папке там есть вот это сам текст, который вам необходимо будет вставить. И вы можете спокойно подавать. Но я думаю, это в первую очередь ваши поставщики с этим должны ознакомиться. Вот. А какой поставщик, если не секрет?
Мы пока находимся на стадии выбора, мы пока не решили, сейчас рассматриваем несколько поставщиков, поэтому не могу вам точно подсказать со временем, наверное. И Просто второй есть вопрос. же поставщики, Ага. например, которые уже доработали, то есть у них есть свои какие-то решения, которые, ну, то есть они уже интегрированы с нами, у них есть уже опыт подключения, поэтому, может, есть смысл выбрать того, кто уже провел эту работу. А как можно посмотреть это? У вас есть какие-то данные? Ну, давайте мы сделаем так, я подумаю, мы составим список поставщиков, которые к нам подключены. Просто тоже вы можете обратиться, в принципе, к нам в техподдержку, и мы вам ответим. Хорошо, спасибо большое. И второй вопрос. Подскажите, пожалуйста, насколько часто у вас синхронизация идет именно вот с ЦОНом? У меня недавно было обновление удостоверения личности, после этого я заметила, что вышло новое приложение для работников, вот, ЕМП, КИЗ, которое. И хотела трудовую книжку скачать, электронную свою же скачала, но у меня там были старые удостоверения и старые данные, хотя у меня на руках уже было новое удостоверение. Подскажите, пожалуйста, насколько часто у вас синхронизация именно с этими госсайтами? Удостоверение, скорее всего, старое, потому что запрос был старый. Мы же там отображаем не в режиме онлайн, а то, что было запрошено. То есть если вы запрашивали по себе, ну или кто-то по вам запрашивал сведения, там, например, в апреле, а вы зашли на мобилку в мае, то вы увидите те сведения, которые в апреле были запрошены. Поэтому вам просто нужно перезапросить сведения, например, по личному делу, и они актуализируются. Не личное дело, трудовая книга электронная, трудовую книгу. Вот, там у вас что, ФИО, да? ФИО-ин или что? Ну, в целом в этом приложении я посмотрела данные, там и, то есть старые данные, старое удостоверение было указано. Ну, да, в трудовой книжке у нас только ФИО и ИИН, дата рождения, номер удостоверения, у нас ничего не отображается здесь. Вот. А ФИО, если у вас же ФИО не менялось, и ИИН не менялось. Где отображается там удостоверение личности? Я вот просто помню, я заходила там и старые данные. Вот единственное удостоверение личности, это может быть в личном деле. Как я поняла, с фотографией у меня была старая. Это же фотография грузится у вас с удостоверения личности, правильно понимаю? Фотография, да. Я так и поняла, что мои новые данные не были обновлены. Поэтому... Да, они не сразу обновляются у нас, но через некоторое время обновится. И последний вопрос по поводу доп. Соглашения при изменении заработной платы. Подскажите, пожалуйста, все-таки нужно вносить эти доп. Соглашения или нет? Обязательства нет по их внесению. Это было вот для именно кадровых работников, по их запросу добавлено. Просто некоторые хотят вносить, но не обязательно их вносить. Все, хорошо, спасибо большое. У меня вопросов больше нет. Так, давайте... Так, у нас Алма пишет, когда заработает сайт, вторую неделю не могу зарегистрировать договор и внести изменения. Сайт работает в штатном режиме. Если у вас что-то не открывается, либо не подгружается, обратитесь, пожалуйста, в техподдержку. Да? Вот я говорила 1414, либо написать в техподдержку со скринами, со всеми необходимыми сведениями, и мы обязательно рассмотрим ваш кейс. Так, Газиза, добрый день. Скажите, пожалуйста, есть ли необходимость участнику... вы уже задавали, да, этот вопрос. Так, Айнур, как быть, если ТО переименовали? Как быть с действующими сотрудниками? Смотрите, при переименовании ТО, получается, у нас же автоматически вам не нужно ничего вносить. Там, возможно, у вас, получается, и ЭЦП, скорее всего, поменялось. Вам необходимо просто актуализировать данные по предприятию, редактировать, да, нажать и заново... Так, отключите, пожалуйста, микрофон. Вот, вам нужно зайти будет в редактирование сведений по предприятию, да, и там актуализировать. Там есть обновить ЭЦП, обновить, и у вас тогда уже с новыми данными выйдет предприятие. Так, пожалуйста, сделайте запись эфира, сделаем.
Так, добрый день. Спасибо за вебинар и полезную информацию. Главный вопрос, как не нарушить сроки, установленные законом, если портал не работает в течение последних 3 недель. Портал работает. Да, у нас была недоступность, по-моему, с 15 числа по 18. 18 он уже заработал. Были моменты, когда он был недоступен. После этого все работает. Единственное, если у вас какие-то все равно сложности, вам нужно в индивидуальном порядке обращаться в техподдержку, и тогда мы сможем помочь, потому что по такому сообщению непонятно, что именно у вас не работает. Как я вот ранее говорила, возможно, вам нужно очистить кэш, а возможно, у вас проблема с провайдером, если он вообще не открывается. Так, не можем найти вкладку «Электронная трудовая книжка». Она есть именно в роли работника. В роли работодателя нет такой вкладки. Будет ли возможность отметить отпуск сотрудника без сохранения ЗП? Да, мы планируем, но нам нужно согласовать этот момент с Министерством труда, потому что у нас раньше вообще в целом была возможность регистрации всех видов отпусков, да, там академический, просто без сохранения заработной платы. Но нам нужно, чтобы постановка от Минтруда пришла, поэтому у нас этот вопрос стоит на повестке. И, возможно, просто пока не могу точно сказать, что мы добавим возможность. Так, не поняла про заключение ТД между физлицами. Это ИП? Нет, это не ИП, это именно физическое лицо. Трудовой кодекс не ограничивает, то есть там не прописано, что только индивидуальный предприниматель или же ТОшка или АОшка может заключать трудовой договор с работником. Оказывается, и физическое лицо может быть. То есть я хочу на своем хозяйстве кого-то нанять. Например, няню. Для этого мне не надо быть ИПшником. Я просто могу няню нанять и заключить с ней трудовой договор. Вот. Нужно ли заключать доп. Соглашение в ЕМБЕК КИЗ при временном переводе с должности на должность? Насколько мне известно, доп. Соглашение при временном переводе не заключается, да, там, по-моему, какой-то приказ. Но если оно заключается, тогда да. Но тогда у вас должно быть, вот, допустим, вы заключили доп. Соглашение там с 15 июня по 15 июля перевод, и затем с 15 июля опять он вернулся на старую должность, нужно опять зарегистрировать новое доп. Соглашение о том, что он вернулся на старую должность. Так, следующий вопрос. При продлении ТД лучше пролонгировать или же вносить доп. Соглашение? Если при продлении допиком, например, договор 2019 года, так, смотрите, вообще в целом, что такое автоматическая пролонгация и пролонгация с помощью доп. Соглашения? Автоматическая пролонгация – это то, что Трудовым кодексом заложено, да, то есть если у вас в трудовом договоре прописано, что договор пролонгируется, да, в соответствии с таким-то пунктом статьей, если не было уведомления со стороны работника или работодателя о том, что с ним хотят расторгнуть договор, тогда он автоматически пролонгируется на тот же срок, 2 раза, да, допустим, вы на год заключили, и он 2 раза будет пролонгироваться еще на год. И на 3-й раз, если не было уже уведомления, то он становится бессрочным. То же самое здесь. Получается, если у вас таким образом идет пролонгация, да, то есть вы не заключаете доп. Соглашение, потому что может быть такое, что вы заключили, например, на полгода, и хотите еще на полгода продлить, либо еще на год продлить, или на 2 года продлить. В этом случае вы тогда заключаете доп. Соглашение, и тогда оно регистрируется у нас в системе. Вот. А если это просто автоматическая пролонгация, которая прописана Трудовым кодексом, тогда вы вносите посредством именно автоматической пролонгации. Так, подскажите, пожалуйста, где и как можно будет получить запись вебинара.
Давайте, ну, мы, наверное, опубликуем на нашем аккаунте HR Yanbek, у нас есть в Инстаграме, ну и в различных ресурсах на нашем сайте ЦРТР, вернее, в аккаунте ЦРТР, в аккаунте Yanbek.kz, постараемся это все опубликовать. Так, ну и в чаты тоже, скорее всего, скинем. Интеграция с 1С Zub имеется. Смотрите, 1С Zub, смотря какой поставщик. Нужно смотреть на поставщика, потому что есть 1С, вообще глобальный 1С, который, в принципе, с нами интегрирован, да, то есть у них есть решение. Для них поставщик Profisoft, для них разработал обновление, и 1С применяет его. А 1С Zub там зависит от поставщика. Нужно понимать, какой поставщик, чтобы сказать вам, имеется или не имеется, потому что это не единая как бы система, разные поставщики делают разные обновления по 1С Zub, смотря какой у вас поставщик. Так, добрый день, у вас нет вкладки «Электронные трудовые книжки», ее нужно добавить через настройки? Нет, электронная трудовая книжка доступна только для работника. Так, здравствуйте. С какого момента будут штрафовать за отсутствие сотрудника в Yanbek.kz? Насчет штрафов не могу ответить, потому что это, в принципе, компетенция Министерства труда. Но я думаю, что, конечно же, они будут когда-нибудь. Но сроки не знаю, когда. Вот. Так, следующий. Добрый день. Можно и нужно ли вводить в обязательном порядке соцотпуска задним числом? В данный момент пробую, но не получается ни сохранить, ни подписать. Ну, тут тоже мне как бы важные детали. Вообще задним числом можно вводить. Единственное, если вы вводите по кому-то, если у него трудовой договор был позже, да, дата заключения позже, чем дату, которую вы указываете в соцотпуске, тогда, конечно, система не даст вам ввести. Шнар. Да. Салиматство. Салиматство. Мурат Лемисович Муратбеков. Здесь вот касательно штрафовать, мы хотели бы пояснить, что пока на сегодняшний день какая-либо административная ответственность за невнесение, там, за регистрацию договоров, она не предусмотрена, и пока там какого-то точного срока, что с такого-то числа она вводится, и там будет меры административного воздействия, пока этого нет. Но необходимость регистрации косвенно, значит, мы в рамках системы управления рисками предусмотрели. То есть обязанность регистрации на сегодняшний день есть, вот, но, скажем так, что так как нету прямой ответственности за нерегистрацию, косвенная ответственность, она у нас в рамках СУРа введена. Вот сейчас мы, помните, вот то, что мы сделали приказ по формированию списка профилактического контроля, то есть одним из оснований включения предприятия в профилактический контроль будет как раз вот это нарушение, то есть отсутствие регистрации трудового договора. Вот. И, соответственно, тогда это предприятие у нас попадет в профилактический контроль, и в рамках профконтроля будет проводиться, значит, инспекция труда, проверка в рамках проверочного листа. А там, соответственно, все нюансы, не только, значит, наличие там или отсутствие регистрации, а все полностью, что проверочным листом предусмотрено. Вот. Но единственное, что по итогам профконтроля не будет, опять-таки, значит, привлечения к кадровой ответственности, будет выдано предписание, вот, и установлены сроки для его устранения. И в случае уже неустранения и так далее этих нарушений, в том числе, возможно, там и отсутствие регистрации, в том числе, может, там другие нюансы и так далее, то уже только тогда предприятие будет рассматриваться административной ответственностью по ним. То есть, конечно же, это все мы делаем для того, чтобы работодатель исполнял те требования законодательства, которые предусмотрены, и, ну, скажем так, не нарушал, наверное, прав работников, в том числе и в части регистрации вот, и нахождения его трудового договора в единой системе учета трудовых договоров. Вот. Спасибо, Мурат Лемисович. Я вот представлю, да, вот сейчас говорил Мурат Лемисович, он является заместителем председателя Комитета труда и социальной защиты. Вот он как бы вам ответил в части именно штрафов по отсутствию трудового договора.
Так, следующий вопрос у нас. Обязательно ли занесение всех вакансий? И чем чревато, если не собеседуем, не начинаем кандидата, откликнувшихся по причине несоответствия? К сожалению, здесь сейчас не присутствуют у нас люди, которые сопровождают именно Янбек KZ, которые могли бы вам пояснить, потому что я не совсем компетентна в этом вопросе. Поэтому, ну, наверное, не буду отвечать, потому что не смогу точно вам ответить. Так, можно ли задним числом принимать? Да, система не ограничивает вас. Вы можете зарегистрировать договор хоть 2007 годом, поэтому лучше, если вы не внесли, даже если все сроки прошли, лучше их внести. Так, подскажите, пожалуйста, еще где на портале можно увидеть текущее количество действующих договоров? Ну, давайте, не поленимся, еще раз покажем вам. Вот, вы зашли, ваше основное рабочее место получается. Сейчас давайте я заново залогинюсь. Вот, вы заходите под ролью «Я работодатель», трудовые договоры. И сейчас, минуточку, подгрузится. И получается здесь в расширенном поиске выбираете состояние, вернее статус действующий, нажимаете поиск. У вас сейчас здесь будут отображаться только действующие ваши договоры. И вот здесь внизу вы увидите количество действующих договоров. Вот эта циферка. Так. Следующий вопрос. В принципе, так, у нас в Zoom закончились вопросы. Давайте я сейчас перейду на YouTube. У нас тут, по-моему, парочку вопросов. Так, здравствуйте. Да, давайте на один вопрос тут отвечу. Тут один вопрос, и потом к вам перейдем. Так, подскажите, пожалуйста, как восстановить случайно удаленный договор? Да, хороший вопрос. Получается, если вы случайно удалили, вы просто его заново вносите. Этот договор. Да, у вас будет дата регистрации уже другая. Вы, конечно, можете отправить письмо в Минтруд и сказать о том, чтобы восстановить этот договор, да, но, ну, чтобы у вас и дата регистрации осталась прежняя. Но, во-первых, это долго, да, легче зарегистрировать заново этот трудовой договор. И тем более, пока штрафов нету, ну, то есть вам ничего не будет за это, то, что он позже у вас, получается, зарегистрирован. Другой вопрос, если вы его расторгли нечаянно, такое тоже может быть. Отмены расторжения нету, поэтому вы тоже, пока штрафов нет, можете удалить этот договор и заново его зарегистрировать, нежели писать письмо. Но бывают работодатели, которые все-таки хотят, чтобы у них сохранялось вот это все, даты регистрации и так далее, и они пишут письма. Вот такой момент. Так, в принципе, все. Тут, по-моему, больше вопросов нету. Вот следующий вопрос. Можно ли отредактировать должность при зарегистрированном трудовом договоре? Да. Если это действующий договор, вы можете нажать «Редактирование договора» и выбрать необходимую должность. Добрый день. Здравствуйте, можно задать вопрос? Да, давайте по очереди только. А кто тогда? Сая, да? Ну, кто первый? Давайте вы задавайте, потом я. Кстати, извините еще раз, вот касательно по штрафам. То есть на данный момент, просто уточниться, может быть, я не так услышала, отвлекалась по работе, извините. Значит, по штрафам сейчас как бы идет просто время регистрации, да, как бы работы, налаживания работы сайта, да, и как бы таких вот строгих проверок, кроме тех, которые вот у нас объяснил Мурат Пеков, да, других не существует, да, пока. Но, например, дата регистрации, да, например, каких-то изменений, мы знаем, что по законодательству там в течение 15 дней, в течение 5 дней, да, вот такие вот сроки установлены.
Это вот дата регистрации, которая имеется во вкладке трудовые договоры, да, на каждый договор, они будут фиксировать, да, это? Ну, по штрафам, я не знаю, ну, мы тоже вот на этот вопрос пока ответить не можем, потому что же еще нет ясности в чате. Вы имеете в виду за, например, за позднее внесение? Да. Если позднее, например, у нас же есть много разных ситуаций, когда, например, сайт не работал, вот тоже девушка пишет, да, или еще что-то. Насчет позднего внесения я не знаю. Насчет того, что не внесение, да, скорее всего, будет штраф. То есть на момент, если не было зарегистрировано, да. А вот насчет позднего внесения, Мурат Лемисович, как вы думаете? Ну, потому что мы зависимы все от интернета иногда бывает. Вы же понимаете, что бывает, что сайт не работает, да, у вас какие-то профилактические работы проходят. Но в любом случае, смотрите, в КГД, давайте например... вот так, смотрите, во-первых, у нас, давайте, вот, за невнесение мы, скажем так, у нас вообще штрафов нет. Вот. Там будут ли они в будущем, это вопрос такой. Вот это надо в административный кодекс там вносить, это очень сложно и так далее. Поэтому сегодня обсуждать, что если мы там что-то не внесем, опоздаем на неделю или опоздаем на 2-3 дня, в связи с проблемами с интернетом, будет ли за это штраф, это пока это. Конечно, надо все делать вовремя. Одно дело, если не внесли в течение там недели, другое дело, если не вносили в течение полугода, к примеру, так? Да. Вот. Поэтому, конечно, необходимо. Если на момент вообще в целом вот мы формируем списки профконтроля, вот мы со следующего года, с конца этого года, скажем так, на первое полугодие следующего года, 2024 года, мы будем формировать списки уже в автоматическом режиме. То есть мы возьмем данные автоматически вот с единой системы учета трудовых договоров, те предприятия, которые на момент формирования не будут иметь договора на своих, зарегистрированные договора на своих работников, вот, то эти предприятия на тот момент и попадут в списки профконтроля. Вот. Там уже сколько он не заключал там год работнику не заключал, или он 3 дня назад работник, значит, ну 3 дня не получится, потому что мы там будем стрелять по пенсионным отчислениям, поэтому там нюансы тоже есть. Автоматически это будет все, значит, анализироваться и браться. Вот. По перечисленным пенсионным отчислениям за своих работников, вот так скажем, и по количеству зарегистрированных трудовых договоров. Вот. Поэтому на эту отчетную дату формируется список, и по этому списку в течение первого полугодия будут, соответственно, работать. Списки эти формироваться каждый день не будут, потому что он у нас формируется один раз там, на первое полугодие и один раз там, на второе полугодие. Поэтому, конечно, необходимо к этому сроку все свои вопросы привести. Вот вы помните же, что вот буквально недавно у нас там в СМИ, среди блогеров и так далее прошло то, что вот с какого-то там июня, да, или с мая, там не помню сейчас уже, будет поголовно проверяться все предприятия и так далее. И вот Центр развития трудовых ресурсов, который как раз ведет эту работу и видит по регистрации, они вот именно в этот период увидели массовые регистрации. Так ведь, Кашнар? Да, увеличилось, поток увеличился в разы. О чем это говорит? О том, что работодатели знают о том, что надо регистрировать, но просто они не регистрируют, знают, как надо регистрировать, но просто они эту процедуру по различным причинам не проводят. И только когда значит, увидели непонятно, или услышали, или узнали, что якобы будет поголовная проверка и всех будут штрафовать, начали это все делать. Вот. То есть сами по своему волеизъявлению, соответственно, они эту работу проводить не хотели. Поэтому если это добропорядочный работодатель, который и его HR-служба, которая делает все в рамках законодательства, то есть регистрирует, поступил, зарегистрировали трудовой договор, то есть заключили, зарегистрировали тут же на портале и так далее, все. Вопросов к этому работодателю, соответственно, никаких нет. И мы поясняли, что такие работодатели у нас будут исключены из проверки. То есть они по этому критерию не попадут. Если у них других нарушений нету, то, соответственно, они вообще в профконтроль не попадут. Принцип такой: соблюдай все требования законодательства, и ты в профконтроль не попадешь. Если ты рисковое предприятие, там имеешь какие-то риски, по каким-то ты не соблюдаешь требования, и это мы выявляем по данным информационных систем, то, соответственно, ты предприятие под вопросом. Значит, ты попадешь в список профконтроля,
возможно, у тебя есть там и другие нарушения законодательства, и, соответственно, мы в рамках, акцентируем внимание, профилактического контроля проверим, и если там будут нарушения, то будем восстановить права работников. Вот. А подскажите, сейчас... где-нибудь этот список можно будет увидеть? Список профилактического контроля? Да. Понятно. Да, он, там есть. Ага. ну, во-первых, он там у нас, по-моему, на сайте Генеральной прокуратуры, КПССУ, да, там размещается. Вот, и там видно по любым. Это не только касается сферы трудового законодательства, это касается всех сфер контроля и надзора. Вот. Вы можете не попасть по линии труда, но, может быть, вы будете в рамках энергетического контроля, там, не знаю, санэпидконтроля и так далее. То есть здесь надо смотреть, конечно. Спасибо. Хорошо. И у меня, Шнар, еще к вам пожелание, наверное, больше. Вот у вас, где идет выборка должностей, у вас две категории, да, по установленным, то есть принятым законодательством. Второе, это уже как предприятие, да, назвало эту должность. Да. Вот там очень мало именно, знаете, технического рода названий должностей. А вы смотрите, там вот вы же про второе поле, где просто должность называется. Нет, про первое поле, потому что если его не заполнишь, во второй не попадешь. Нет, понятно, да, оба поля обязательны для заполнения. Касательно должности на основе НКЗ, да, НКЗ – это национальный классификатор занятий, который разработан АО «Центр развития трудовых ресурсов», да, и утверждается Министерством труда, да. Получается, что он разрабатывается как бы согласно квалификациям текущим раз в 5 лет. И получается, что вот он, вот этот, который сейчас зашит, там справочник, он был в 2017 году утвержден. В этом году уже 2023, в этом году как раз сейчас собирают, да, пересмотр, и собираются различные предложения. Если вы считаете, да, вот вы можете, допустим, скачать этот национальный классификатор занятий с нашего сайта iac.imbek.kz, это ЦРТРовский сайт, скачать и, например, просмотреть, для себя понять, есть ли ваши, допустим, взять ваши должности, какой-то маппинг сделать. Если вы считаете, что прям вообще нету подходящей должности в этом, вы можете направить в АО «Центр развития трудовых ресурсов» предложения свои, прям указываете должность, которое вы считаете, что она отсутствует, и для внесения в этот НКЗ. И ну, мы тогда рассмотрим, да, у нас отдельный департамент есть, который этим занимается. Они рассмотрят, и ну, если как бы действительно это так, то они включат в НКЗ и вам ответят, и далее уже утвердят. Потому что сейчас они ведут сбор, там не только как бы мы участвуем в этом, но также участвуют там МПП, там МИКЕН и так далее. Вот. Спасибо большое. Пожалуйста. Можно задать вопрос? Да. Вот смотрите, у нас, получается, компания имеет филиалы вот в разных городах, вот в Балхаше, в Джерказгане. Вот, допустим, мой работник переводится к ним, ну, скажем, в Джерказган. Я могу в Енбеке сделать перевод в филиал? Или мне нужен, ну, чтобы девушка, допустим, не заводила 2 раза, вот, получается, он у меня будет заведен и у нее. Как вот этот вот, ну, вот сделать перевод? Получается, филиал один, просто город другой. Как? Филиал один, то есть у вас Ну, получается, один. Компания у нас одна, но имеет филиалы в разных городах. Но ну, вот, в Джерказгане другой БИН? Да, другой БИН. Ну, тогда получается, что в любом случае вы не вводите 2 раза. Вот я вам показывала, там вкладка есть. Сейчас я вам его, давайте покажу сразу еще раз. Вот, есть вкладка «Запросы на перевод работников». Получается, Джерказган, да, вот если он, ну, если да, человек, скажем, да, скажем Джерказган сюда заходит и вот нажимает «Запросить перевод работников», вводит БИН вашего филиала, найти и данные, то есть ИИН работника, которого он хочет перевести, отправляет запрос, потом вы заходите в свой личный кабинет, вам этот запрос попадает, и вы согласуете его. Как только вы его подтвердили, здесь у Джерказгана появится его трудовой договор, вот здесь. И к нему необходимо будет создать доп. Соглашение. После того, как он создаст доп. Соглашение, он уже все, он уже сядет сюда, а у вас исчезнет. Все, спасибо большое. Пожалуйста. Понятно.
Так, есть у нас еще вопросы? Шинар, да, это Лейла снова из Ага. этой страны. У нас были кейсы, когда бин отвязывался. Это была техническая, да, причина или мы что-то делали неправильно? Вы не подскажете случайно? То есть вы пользовались вот этим запросом на перевод? Нет, у нас в целом мы потом, ну, то есть То есть вы хотите сказать... Да, и мы вносим через это лицо, мы вносим там, робот, да, у нас вносит все данные, но у нас в какой-то момент бин отвязался. В личном кабинете вы имеете? В личном кабинете, да, и мы не поняли, то ли это мы что-то неправильно сделали, то ли это в системе были проблемы. Просто у нас сначала бин отвязался, а потом, помните, вы в Телеграме писали, что сайт лег, и, пожалуйста, никто ничего не вносите. У нас просто это все вместе совпало, и мы не поняли, это было технически или это мы что-то неправильно сделали все-таки. Ну, вообще, в целом, отвязаться бин может только в том случае, если создали какой-то новый аккаунт, либо, ну, был какой-то аккаунт, куда перетянули ваше предприятие. И помните, я тогда вам, по-моему, посоветовала заново просто, ну, добавить это в свое предприятие и опять его туда перетянуть. Потому что есть такая функция в Yandex.kz. Ну, вот бывает, что кадровик забыл, ну, логин, свой пароль, и чтобы, ну, либо уволился, а теперь новая почта у него используется. И бывает, создается новый аккаунт, и туда перетягиваются все данные. То есть они заново вводят это предприятие. После подписи СЦП данные этого предприятия с того личного кабинета, где он был, переносятся в новый личный кабинет. Ну, у меня только версия такая, что вот это произошло, потому что, ну, больше не поступало, в принципе, как бы таких прям массовых, ну, жалоб на то, что у всех там отвязался бин и так далее. Окей, спасибо большое. Будем... Так, здесь вопрос. Доп. Соглашение к основному договору должно регистрироваться в Yandex.kz. Да, доп. Соглашение обязательно регистрируется. Я вот тут услышала, что у вас и в Телеграм-канале есть, да, просто я не знала. Можно это как-то, ссылку получить или просто набрать можно? У нас Телеграм-канал есть, это именно наш разработчиков Телеграм-канал, он для тех, кто с нами интегрируется с единой системой учета трудовых договоров. Мы там не публикуем такие как бы новости, это чисто технические, мы вот какие-то моменты бывают публикуем, а так это вот именно в части интеграции с ИСУТД. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно задать вопрос? Да. Я работаю в системе УЕМУНайгаз. У нас 17 структурных подразделений, да? И у меня такой вопрос. Вот у нас один бин, работники, когда между собой переводятся, это мы просто, получается, доп. Соглашением, да, будем переводить? Ну, а вы вообще, как у вас в документообороте, как это делается? Вот у нас, я просто к нам никто не переводился, от нас уходят работники. От нас уходит в другое ПСП. Например, НГДУ-1 в НГДУ-2, например, да? Вот как предыдущий был вопрос касательно переводов. Получается, новый филиал, куда переводится, он должен... У нас один БИН, мы в одном филиале, просто это структурные подразделения. Ну, тогда у нас нет возможности такого. Вы все равно же под одним бином будете сидеть. Да, просто в доп. Соглашении доп. Соглашением получается, да? Но у вас, скорее всего, будет смена места работы. Да. Это просто доп. Соглашением, да? Да, это доп. Соглашение, смена места работы, вы указываете новое место работы. Все, хорошо, спасибо большое. Так. Извините, пожалуйста, тут вопросы только по вот этому Yandex.kz или можно другие вопросы еще задавать? А у вас в части чего? Экосистема Yandex.kz, да? Нет, в части у меня это обучение персонала. У нас сейчас работники, сменные работники, 7-дневный, 5-дневный рабочий день. Как им организовать это обучение именно по этим обязательным видам обучения? У нас просто сложности. У нас столько обязательных видов обучения, и именно во время вот летних периодов и вообще в течение года очень сложно
брать работников и отправлять на обучение. У нас обучение не онлайн проходит, офлайн, в учебный центр, когда мы отправляем. У нас вот здесь вот с рабочими чуть-чуть конфликты бывают. Сильнее, мне кажется, немножко, да, не по сабжекту. Да, у нас просто, да, именно в части, потому что мы сопровождаем HR Янбек, и вот в части именно регистрации трудовых договоров, ну и в целом функционала портала, да. Все. Ну, здесь Шнар, вот я думаю, что у наших работодателей вопросов в рамках там трудового законодательства еще очень много. Да. И вот площадка, которая ваша, сейчас вот там, сколько у нас на связи? 52 сейчас. 52, да? Вот, ну, может будет больше, может быть меньше, но, по крайней мере, 52 работодателя, они узнали там что-то новое, так и? Поэтому мы предлагаем, если, в принципе, вам это не сложно, мы можем на вашей базе, вот в таком же режиме, с привлечением наших сотрудников, проводить вот такие вот как бы семинары, вопрос-ответ. Да, конечно, хотелось бы. Было бы супер. По трудовому законодательству. Мы просто там говорим, да, вы там уже через себя анонсируете, оно будет в какой-то части пересекаться, наверное, и с вашими вопросами, Шнар, там, это в рамках информационной системы и так далее. И мы могли там тоже давать разъяснения и так далее, и так далее. Как, в принципе, это плюс вам, плюс нам, я думаю, и самое главное, что плюс будет нашим работодателям, которые будут какие-то вопросы трудового законодательства, избегать этих нарушений, да, и знать там, что и как. Да, я согласна, и как бы, в принципе, просто запрос был такой, что обращались многие в целом с такими общими вопросами, как регистрировать и так далее, поэтому, ну, возникла идея создать вот этот Да, хорошая, вебинар, поэтому пускай они вам обращаются, возможно, там мы их разделим на два блока. Первый блок – это вопросы безопасности и охраны труда, допустим, на рабочих местах. В рамках этого, может, какие-то вопросы будут, то мы можем именно представителя вот этого направления взять, подключить нас Институт охраны труда тоже и провести вот такую как бы непосредственно с работниками, ну, с представителями работодателя, предприятий. Вот, провести. Второй, может, вопрос будет общего, там, части трудового законодательства, там, заключения договора, ну, все вопросы, что касается взаимоотношений работника и работодателя вне, там, безопасности охраны труда. А второй блок можно в этой части мы тоже провести, какие-то растения дать, какие-то, потому что нам поступает очень много обращений письменных, в том числе и от работодателей, которые просят разъяснить тот или иной момент. Поэтому могли бы какие-то вопросы, может быть, снимать вот посредством таких вот встреч. Да, я согласна. Мы можем, в принципе, в чат HR-ассоциации написать и работодатель, ну, чтобы HR-ассоциация собрала с работодателя обратную связь, ну, то есть, что их еще интересует помимо вообще в целом работы с порталом, да, и, ну, проанализировать и, в принципе, определить следующую, например, Да, тему. давайте вот такую совместную работу проведем, вот, и, возможно, там делаем такую на постоянной основе потом, и количество у нас и участников, кому это будет интересно, и так далее, будет увеличиться. Вот. Да. Все-таки это растительная работа. Такой вопрос тогда, где это, как будет рекламироваться, чтобы, знаете, побольше HR, кадровиков узнали. Вот я, например, сегодня чисто случайно узнала в чате кадровиков Астаны, что будет такой вебинар, и вышла, скажем так, во-первых, это бесплатно, во-вторых, это по времени у меня совпало, а я не планировала. Поэтому работа отвлекала все время, потому что если бы планировать, это было бы, ну, как бы я бы смогла прослушать от и до. Ну, основное это мы в чате HR-ассоциации размещали, именно в чате. Я не знаю просто именно какой это чат, мы как бы передавали своим кадровикам, они размещали это в чатах, где они состоят, а также на наших официальных сайтах размещали, то есть вот у нас есть HR Янбек, аккаунт в Инстаграме, и на этом Янбек KZ, наш это ЦРТРовский аккаунт. Ну, там вот эти вот все размещали информацию. В общем, можно будет там получить, да? Вот, да, такую информацию. Ага, да, спасибо. Да, конечно. Давайте сейчас вот тут еще раз. Шинара, у нас у Растаны еще 3 вопроса, можно? Давайте. Да, вопрос по инвалидности тоже планирует
или нет по сотрудникам. То есть, ну, вы же знаете, да, там есть определенные ограничения по рабочему времени, тоже планируется или нет выносить сюда. Дальше изменения по документам, там, удостоверение личности. Вот у нас сотрудников много, и они часто летают, то есть дойти... У нас там есть внутренние сервисы, где они должны уведомлять, но, ну, если честно, иногда они поздно уведомляют. Мы уже в документах везде, ну, как бы у нас есть сложности, в общем, с тем, что когда обновляются документы, удостоверение личности, то у нас в базе хранятся, к сожалению, старые. И третье, планируется ли, чтобы работодатель дисциплинарное взыскание тоже вносил в HR InvKZ, потому что даже если, ну, возможно, там, я не знаю, в перспективе следующий работодатель, может быть, ему нужно будет знать в теории, насколько вообще человек с точки зрения производственного дисциплины, там, трудовой дисциплины, насколько он честен был, и, ну, и так далее. Вот. Ну, можно вас перебить здесь, согласно Трудовому кодексу, у нас же 6 месяцев хранится только, потом мы же его с личного дела убираем, да. Да. Либо, ну, либо мы отзыв, да, делаем еще. Да. Поэтому, Так, смотрите. мне кажется, да. Смотрите, по дисциплинарке вопрос вообще поднимается еще, по-моему, с 2019 года. Тогда в МПП Атамикен многие работодатели тоже говорили об этом. Но на законодательном уровне это тоже не совсем, как бы, не знаю, насколько это, получается, работники, да, то есть это ущемление прав тоже, с одной стороны, работников. Вы вообще в трудовую книжку вносите информацию о дисциплинарном взыскании? Нет, мы нет, только поощрение. Нет. Только поощрение. Вот. Только поощрение, да. Да, а получается, ну, для работников, как бы, это может повлиять, допустим, если он устроится на новое рабочее место, да, будет устраиваться, да, и по нему Да. в личное дело запросит и увидит, что у него есть дисциплинарка, это может повлиять на его трудоустройство. Поэтому, как бы, есть моменты, по которым, ну, то есть причины, по которым до сих пор это не было, ну, реализовано. Вот. И вопрос, он так и остался, как бы стоит. Это, ну, скорее Да, всего, я с вами согласна, чтобы не вносить эти данные. Зачем? Вы правы в этом плане. Мне кажется, не стоит это вносить никуда. Вот. А касательно инвалидности, вы имеете в виду справку об инвалидности в личном деле получать? Да. Угу. Потому что были кейсы, когда работники при приеме не уведомляют, скрывают, да. Бывают такие кейсы. Да, вот это тоже, да, часто бывает такое. Они потом приносят где-то через полгода. Когда вот нужны, вот именно у нас, допустим, по колл-договору есть для инвалидов определенная компенсация выплачивается, да, от работодателя. Когда они начинают приносить эти документы. И мы узнаем, что у них есть группа инвалидности. Ну, у нас, так как по Трудовому кодексу справка об инвалидности как бы не входит в перечень документов, необходимых при трудоустройстве, она как мы же в соответствии с Трудовым кодексом делаем, поэтому на портале у нас как бы не реализовано это. В целом, да, у нас сведения есть, конечно, это сведения такие, это же медицинская тайна, и как бы они такие более, скажем, нет, если согласие работника в личное дело, ну и тем более нам, в принципе, же не нужно знать, по какому, нам только группа, по сути, нужна, и все. Ну да, это нужно рассматривать этот вопрос. Вообще, да, сведения есть, но как бы мы пока в соответствии с Трудовым кодексом не добавляли его в личное дело на портале. Вот. И какой у вас второй был вопрос? Третий был вопрос когда сотрудники обновляют удостоверение личности. Можно ли каким-то образом тоже настроить уведомление работодателя? Уведомление об обновлении сведений. Но видите, у нас сейчас все настроено таким образом, что мы как бы только при запросе проверяем эти сведения и стучимся в государственную базу физических лиц. Тут таким образом нужно будет делать, чтобы это нас, получается, ГДФЛ должно уведомлять о том, что что-то обновилось, да?
Тоже надо рассматривать и как бы, ну, я запишу это как ваше как предложение, да, ну, чтобы это тоже нигде не потерялось, потому что да, если запрос есть такой, ну, допустим, не только у вас, еще у кого-то, да, то, ну, по идее, круто, можно рассмотреть. Конечно, другой вопрос, то, что у нас вообще в целом много задач, и на следующий год уже есть определенные планы, и как бы очень будет сложно, ну, дополнительные какие-то задачи включать в план развития. Но это главное, мы больничный рассмотрим. Реализуйте. Мы вам все большое спасибо скажем. Хорошо. Там, конечно, от Минздрава тоже многое будет зависеть, потому что у Министерства здравоохранения тоже, у них же очень много поликлиник, которые должны в какое-то единое хранилище эти данные передавать. Мы же как бы не можем с каждой поликлиникой отдельно интегрироваться. Поэтому там вопрос еще по самому Минздраву стоит. Но как бы в целом решение есть о том, что с 1 января у нас будет новый сервис, который будет нам передавать эти данные. Можно комментарий, что вот я заметила по изменению? Вот фамилия у работника изменилась, ставили мне документы, базу, чтобы актуализировать ПАИН и изменить. Вот смотрю, вот на InVKZ сразу автоматом все изменилось, и как бы фамилию он уже подтянул новую. Ага. Как бы я не стала ничего не нажимать, вижу, вот, как бы очень быстро так сделалось. Но это мы потому что настроили таким образом, вы когда заходите, вот допустим, вот вы, например, поработали, вышли с сайта, а потом поменялась фамилия. И вы когда второй раз зашли, у нас же запрос в единую систему учета, вот этот вот список трудовых договоров, который постоянно подтягивается, это постоянно запрос по сервису в ЕСУТД, потому что ЕСУТД – это внутренняя система госоргана, да, то есть она закрытая. И получается, что при запросе мы сразу актуализируем ФИО, то есть по вот этому, поэтому у вас автоматически все обновилось. То есть по этой же системе удостоверение личности вы не сможете, но ФИО у вас обновляется сразу, правильно ФИО понимаю? обновляется, но у нас же в целом нету такого сервиса, ну, то есть уведомления о том, что что-то поменялось, потому что это же не только ФИО, это же там номер удостоверения, там, то есть полный перечень сведений. Поэтому как бы это нужно, ну, рассматривать. Это можно технически реализовать, проблем с этим нет. Хорошо, еще один вопрос. Если у администратора поменяется ЦП, то есть другое ЦП будет, другого работника, но от юрлица. Скажите, пожалуйста, можно ли будет, вот, не возникнут ли вопросы, почему сначала с одним ЦП подписывалось, а потом с другим? Ну, предположим, ответственный работник поменялся. Нет, вообще никакого. Ну, да, у нас будет фиксироваться, что другой человек теперь регистрирует, но в чем проблема? Проблемы нету. Работники же кадровые могут меняться, и разные люди могут регистрировать договоры, поэтому нет, не должно быть никаких проблем с этим. Извините, можно вопрос? Вот я задавала до этого по поводу переводов вот, в филиал Джисказгана. Просто сейчас вот девочки, оказывается, мне сказали, что они пробовали, и, получается, сделали запрос, а даже 2 дня, 3 дня ждали, и так и запрос не пришел. Это уже работает сейчас? Конечно, это давно работает. Ну, если вот такие случаи происходят, тогда сразу лучше в техподдержку пишите, либо звоните. Да, момент есть, там у нас тоже колл-центр очень забит, это же единый колл-центр 414. Надо дозваниваться. Бывают моменты, когда загруженность есть, ну, дозванивайтесь, пожалуйста. И там, ну, сразу на месте, чтобы прояснить ситуацию, понять, почему все должно работать. Все хорошо, спасибо. Так, есть еще вопросы? Нара, да. Я хотел бы, вот, пользуясь такой возможностью, вот мы сейчас здесь обсуждаем вопросы, понятно, там, ЕСУТД, да, в целом системы, но вот еще, чтобы в курсе были, вот договора страхования работников от несчастных случаев, вот как раз вкупе с этим же вопросом. Мы знаем, что работодатели обязаны, да, заключать эти договора вот, для своих работников, но не все это делают. Сегодня вот только порядка там 30% предприятий, они эти договора заключили. То есть львиная доля, 70% таких договоров не заключает. Вот, права работников
не соблюдают и, соответственно, подвергают риску, что в случае завтра возникновения какой-то непредвиденной ситуации, получения травмы и так далее, когда человек станет не полностью трудоспособен, или, не дай бог, пройдет какой-то смертельный случай, и нужно будет семью дальше содержать, вот эти риски все возникнут. То есть такого случая не будет, соответственно, семья или работник, он окажется как бы в этой части незащищенный, благодаря вот там нерадивым работодателям, которые это не делают. Поэтому мы в рамках системы управления рисками тоже вот один из критериев, который, значит, по которому предприятие попадает в профилактический контроль, включили также и вопрос отсутствия договора страхования работника в отдельных случаях. Вот. Здесь у нас, в принципе, если внепланово кто-то обратится, ответственность это есть в рамках административного кодекса, но в рамках профконтроля это опять-таки будет полная проверка предприятия, именно того, которое эти договоров не имеет. То есть здесь мы это для сведения. Если вдруг кто-то вот из здесь присутствующих такие договора не заключил, необходимо обратить внимание. Мы понимаем, там есть финансовые расходы, мы понимаем, там работа со страховыми, значит, компаниями, но в первую очередь наша заинтересованность – это соблюдение прав и, соответственно, защита интересов, значит, работника. И в будущем, в целом, мы вот на перспективу совместно с ЦРТ планируем вот этот список, по которым мы можем в рамках информационных систем выявлять фактические нарушения, которые есть на предприятиях уже. Не просто догадываться, не просто там охватывать, допустим, из там, 100% предприятий, которые имеют нарушения, там, процентов 5 и так далее, мы планируем, что в автоматическом режиме выявлялось сразу по всем предприятиям. И, к примеру, вот сейчас лиц с инвалидностью затронули вопрос. Мы сейчас тоже проводить будем интеграцию с ЦБДИ, централизованная база данных инвалидов, и когда работодатель обязан обеспечивать, значит, работника какими-то средствами реабилитации за счет собственных средств, если этот человек получил инвалидность по причине производственной травмы, но этого не делает, а такие факты у нас систематически тоже есть, вот, то мы будем видеть, соответственно, значит, выполняются ли те условия по ИПР, которые человеку были разработаны по индивидуальной программе реабилитации, не выполняет ли работодатель, своевременно выполняет, не своевременно. Если этого не делается, то такие предприятия тоже будут, соответственно, в будущем, которые не соблюдают права работников лиц с инвалидностью, тоже будут попадать в эти вот списки. И этот список будем расширять по мере возможности. Поэтому требование одно и просьба одна. Значит, все, что предусмотрено законодательством в рамках вот, прав работника, вот, необходимо своевременно соблюдать, доводить до руководства предприятия, что вот эти моменты необходимо устранить лучше, чтобы завтра не попасть в профконтроль. Ну и самое главное, соблюдать то законодательство. Я всегда говорю, мы всегда пытаемся, вот когда светофор горит, на красный свет не проходить, потому что знаем, что это запрет. На зеленый свет идти можно. Но не всегда мы в рамках какого-либо законодательства, то, что требует законодательство, мы это не делаем. Вот. Ну, как бы такая, может, аналогия. Вот. Поэтому здесь просьба, вот те предприятия, которые есть, чтобы довели, еще раз просмотрели у себя, насколько в полной мере соблюдают те или иные вопросы требований законодательства, чтобы избежать вот каких-либо проверок, да и вообще в целом соблюдать права работников. У меня все, Рахмет, поэтому как бы, что в курсе были, что такая работа ведется на перспективу, поэтому необходимо будет здесь обращать на это внимание. Угу. Спасибо большое, Мурат Лемисович. Наверное, мы будем завершать. Я сейчас на последние вопросы быстренько отвечу. Тут вопрос: отпуск по беременности и родам обязательно вносить в базу? Да, нужно вносить. Насколько мне известно, по-моему, сейчас и в сам Трудовой кодекс внесли изменения касательно обязательной регистрации. И как попасть в чат HR-ассоциации, к сожалению, не могу ответить на этот вопрос. Лучше коллегам, наверное, задать этот вопрос. Если кто-нибудь знает, может, подскажете в чате, как туда попасть. Вот. И на YouTube-канале у нас получается один вопрос. Касательно восстановления случайно удаленного договора я ответила. Так, как присоединиться к чату? Это вы имеете в виду к нашему Zoom-конференции, но она уже заканчивается, а так можно было бы ссылку вам скинуть.
Так, в принципе, все, там больше вопросов нету. Запись нашего эфира будет сохранена там же на официальном канале Минтруда, поэтому... Инстаграм вы опубликуете? Да, мы опубликуем, и также, скорее всего, через HR-ассоциацию попробуем собрать обратную связь, чтобы впредь проводить подобные вебинары почаще, да, семинары, собираться вместе и обсуждать некоторые моменты. Всем спасибо, коллеги, за участие, за то, что послушали, да, за активное участие, за вопросы. Вот, надеемся, будем дальше так собираться почаще и уже отрабатывать непосредственно, да, и, тоже интересно ваши какие-то предложения слушать, потому что мы часто в своей каше варимся и как бы не знаем действительно как бы боли работодателей, вот, для этого мы как раз-таки и проводим подобные эфиры. Всем спасибо, удачного дня, да.